На конкурс дети читаю стихи. Свищев Данил, 6 лет, город Павловск. Стихотворение «Золотая осень». Автор Свищев Данил. Золотым осенним днем я увидел чудо. Осень, солнышко вдвоем расписали все кругом. Ветер с осенью танцует, и кружится листопад. Разноцветные листочки в вальсе радостно летят. Стало вдруг тепло, уют. Ах, какая благодать! Только в Павловске любим, это можно увидать.